Собираемся на море. Сегодня уже уезжаем домой, поэтому хотим накупаться. Меня все сидят? Антоха где? Сейчас, нам чуть собираться. Кушаем арбузом полчаса и приедем еще. Я уберу. Я видел, как много дайте до меня. О, давай. Нет, три. Потому что вкус офигенно. Я просто как... Извините. Так, раз, два, три. Растафарай, света солнце и своих растафарай. Музыка добра много победит. Антоха, на арбуз. А? Домой, домой, домой. Джека, ты домой хочешь, Джеконька? Все, перекус собираемся. Заканчивайте, поехали. Дядь Боря нас провожает. Все равно. Видео снимать. Обнимать можно вас? Я только вы чистая, я не слышала. Вымазывать вас. Ничего, ничего. Все, приедем, отзвоню. Все, тетя Галя, очень рада. Счастливо вам доехать, чтобы все Да, спасибо. Все, нам будет понятно. Спасибо большое за гостеприимство. Счастливо вам. До свидания. До свидания. Дозвоним. Фотографии я уже отправила. Посмотрим сейчас. надумаете, когда приезжать. Если Мы по-любому берем. мы по-любому к вам приедем. Если мы еще жили будем, то все будет. Ты будешь. Я буду Вино забрали, от них вторые. Да. Все, отъезжаем от дома. Едем дальше. Теперь уже едем к нашему дому в коммунар. Два кофе, капучино и латте. Чем ближе к Питеру, тем погода хуже.
подъезжаем к дому. До конца маршрута 100 метров. Ура! Мы подъезжаем к нашему дому. Какое счастье!